Приветствуем вас на нашем канале. Какова же история появления каминов? Возникновение каминов является важным этапом в развитии человеческой цивилизации. Камин — это не просто отопительное устройство, которое используется для обогрева помещений, но и символ комфорта, уюта и статуса. В данной статье мы рассмотрим исторический контекст возникновения каминов и их эволюцию. Начнем с истоков. Одна из первых техник отопления помещений была связана с использованием открытого огня. В древние времена люди разводили костры внутри жилищ, чтобы обогревать их. Однако эта практика была небезопасной, поскольку открытый огонь мог вызывать пожары и курилить помещение. Кроме того, огонь быстро гас и требовал постоянного поддержания. Зарождение первых каминов. Переворотным моментом в истории отопительных систем стало появление ранних форм каминов. Первые устройства этого типа появились в древних цивилизациях Египта и Рима примерно в V веке до нашей эры. Они представляли из себя каменные конструкции с отверстием для дымохода, которые можно было устанавливать внутри жилых помещений. Первый прорыв. Однако настоящий прорыв в развитии каминов произошел в средние века. В этот период значительно развивалась архитектура, и камин стал неотъемлемой частью многих замков, дворцов и придворных апартаментов. Первые каминные проекты были очень величественными и сложными. Они обычно изготавливались из камня или туфа и украшались резьбой и декоративными элементами. Профессии, связанные с обслуживанием камина. Каминные комплексы сопровождались соответствующей инфраструктурой, каминными всадниками, которые отвечали за поддержание и обслуживание горящего огня, и каменщиками, которые держали открытые вентиляционные отверстия для удаления дыма и дыма. Великолепные каминные залы считались символом роскоши и престижа и использовались для приемов, церемоний и других важных мероприятий. Распространение каминов. В XVIII веке каминные системы стали доступными широким массам населения. Появились новые технологии и материалы, которые позволили строить более эффективные и удобные камины. Например, использование чугунных и стальных решеток позволило усилить нагревательные свойства каминов и сделать их более долговечными. Главный прорыв. Одной из ключевых модификаций каминов было внедрение шиберной клапанной системы, которая регулирует скорость горения огня и управляет тепловыделением. Это позволило людям более эффективно использовать камины и регулировать комфортную температуру в помещении. Инновации вступают в силу. В XIX веке были разработаны первые газовые и электрические камины. Использование газовых каминов стало популярным в городах, где горел газ, и их использование вместо дрова стало более экономичным и безопасным. В последующие годы газовые камины были в значительной степени замещены электрическими, которые предлагают удобство и надежность. Наши дни. Сегодня камины стали неотъемлемой частью интерьера многих домов и общественных зданий. Они предлагают нам комфорт и тепло, создают атмосферу уюта и спокойствия. Кроме того, камины остаются символом статуса и роскоши. Они могут быть выполнены в различных стилях, открывая возможности для проявления творческого потенциала дизайнеров и архитекторов. В целом, история возникновения и развития каминов является свидетельством того, как человечество стремится к созданию удобства и комфорта в своем окружении. Камин — это не только объект функционального назначения, но и произведение искусства, способное преобразить пространство и создать уникальную атмосферу. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и смотрите другие наши видео.